Всем привет, вот вывел Линду с Цацей на прогулку. Линда уже увидела коров. Все. Вышли, идем на речку. Может, конечно, не дойдем. Сейчас посмотрим, что там с комарами у нас будет. Я сегодня в шортах, не оделся. Ну все, сейчас мамка научит. Линда, нельзя! Цаца! Она и Линда, блин. С ума сходит, играется с коровами. Как будто первый раз видит их. Ну, смотрите. Волчица, блин. Все, молодец, не трогай их. Пошли, Линда. Показал Цаце, что надо делать. Все, Цаца уже за маманей вовсю бегает. Не отстает даже. У нас шли 4 дня дожди. Это дорога на речку, на пляж, на каменник. Убежали от хозяина. Бежит грязнуля. Цаца. Та моя ты красавица. Цаца. Уже извалялась вся. За мамкой не успеваешь. Ну пойдем за мной. Цаца, догоняй. Умничка. Пошли за мамкой. Цаца, смотрите, глину ест. Непонятно, грязь почему-то, видать, не хватает каких-то витамин. Цаца, пойдем. Выходим на полянку.
В лес, наверное, не пойдем. Здесь по полянке пускай побегают. Цаца, догоняй. Догоняй, догоняй. Полный рот земли набила. Ты чё? Шкодина. Эх ты, блин. Линда, ко мне! Цаца! Иди, моя девочка! Давай, давай, догоняй, цаца! Цаца! Умничка! Иди, я тебя поглажу! Ух ты! Устала. Ну все, мамка твоя стартанула. Тут раньше у нас сады были. Погода, конечно, не очень, пасмурно. Все, малая устала. Что, пойдем цаться за мамкой. Это вот он, ребенок. Цаца лучше идет на поводке, лучше, чем Рагнар. Более такая адекватная, ничего не боится. Уже соотношение крови волчьей меньше. Все. Набегалась. Та тоже стала 100 метров от нас. Голова одна торчит. И не хочет к нам подходить. Маманя. Ага, надумала, идет к нам. Аж спотыкается. Да.
Давай, давай, догоняй. Линда, ко мне. Вот она идет. Хвост волчица опустила. Облиняла все, как доска теперь смотрится. Гладкошерстная стала. Молодец. Ну все, сейчас пойдем домой с тобой. Взял Линду на поводок. Далеко убегает. Вот она, дочурка ее. Цаца носится. Пойдем, цаца, пойдем. Умничка, пойдем. Пойдемте, девки. Пошли. Давай, давай, догоняй, пошли домой.